регистрировать. Вас поддерживают все жители Комсомольска? Да, проблему больницы это однозначно все поддерживают потому что она уже стала пиковой ситуацией, у нас же до этого закрыли медицину, резко возросла преступность, у нас закрыли пожарное отделение, в результате закрыли милицию, вы хотели сказать? Да, милицию, то есть как бы вот вся эта, весь этот процесс... Инфраструктуру Да, у нас уничтожается в Комсомольском вся инфраструктура, милиции нет Престу... милиция теперь только в Змееве раньше было отделение милиции в Комсомольске Получается, что преступность в Комсомольском уже гуляет. Раньше было отделение пожарной части в Комсомольском, сейчас он только в Змееве. Уже два пожара, э, машина приезжает только на пепелище пожарное. Уже все, пожары тушить уже некому, понимаете. Дальше закрываются, э, ну там немножко сады закрылись и все. Закрылся даже паспортный стол. То есть теперь за пропиской, выпиской мы обязаны, ну, как бы, люди должны ездить в змею. Понимаете? Но это уже приходит к абсурду, что люди не должны ни на работу ходить, ничего. Они должны только ездить в змею за, за каждой справкой, за каждой мелочь. А больница, она уже стала, как бы, ну, вот резонансом подвела черту всему этому, но уже когда людей лишают возможности получать медицинскую помощь, то поверьте, уже люди просто это не выдержат, они уже они встанут, они будут воевать, будут бороться, потому что это уже последний штрих, вот который можно подвести под этой черту.